кашляет и не разрешает мне завести щенка. Даже пиратам иногда нужна помощь. Детский телефон доверия 8 800 2000. Это тот самый телефон доверия, по которому можно на родителей стучать. Вот ты зачем туда звонил? Сейчас как настучу тебе по лбу. Пап, это ты зря! Стучат, может быть, на тех, кого не любят. Но я-то вас с мамой люблю. Просто мы иногда друг друга не понимаем. И нужно друг до друга достучаться. 8 800 2122. Номер, который помогает достучаться друг до друга.